Здравствуйте. А что такое? Что такое? Бросают камнями в окна и стены. Вот там кирпич лежит, вот там пробитое окно, почти что пробитое в угол. Побежал за этими малолетками дырявыми. Они побежали туда в сторону полицейских, где обычно полицейские. Так постоянно делают. Типа, я не знаю, типа они от вас или что? Подожди. Тихо. Потом я их догнал. Сидят, бухают ублюдки конченые малолетние. Говорю, кто бросает камнями? А они там, давай распальцовку. Я эту распальцовку газовым баллоном задул. Говорю, тебе триндец сейчас будет. Он пошел. Все. Це ж не один день, Каждый день они ходят. Да, тихо. Каждый день они ходят здесь под окнами и участвуют в какой-то активной акции, непонятно какой. Бросают камнями. Куда зателефонували? Они к вам бегают туда. Вот вы там вот паркуетесь, они бросаются здесь камнями, туда к вам прибегают. Я не телефонував, я пытался это решить со школой. Я пытался решить со школой. В школу было направление от Дивіться, як ви вирішили? з Києва. Ви побігли за ними, так? Да, снять на... Задули їх балоном. Не задули. Одне пьяное на меня пошло. Я взял газовый баллон, все заснял, выложил в интернет. И теперь все, теперь его фейс в интернет. Ну, конечно же, этих малолеток я выложил в интернет. Ярослав Григорович. Я тоже веду видеозапись. Сейчас, секунду. Почекайте. Це вже триває майже рік. Чому ви не Слушайте, Я ходила, підожди, Ярослав, А. я ходила до мера, писала заяву 2 рази. я в школу писал. С Киева с Киева письмо приходило в школу номер 2, потому что я их ловил с учителями. Учителей ловил с этими малолетками. Говорю, что творится? Идите к своему этому главному чесноку. Что это? Они хамят, они убежали, это мне хамит и все остальное. То есть, Ярослав, заспокойся, дай мені сказати. все, ладно. Все, іди, Ну, все, я молчу. ото мовчи. Осінню при свідках у нас тут працювали люди, обробляли хату, утепляли. Вот Це лагинария. почалося тоді, Она вирізали опыляется, яйця від людей, если что, ночью. камінцями. От, я ходила до мера. Оно сявкало оттуда. Мер визвав Включали кого звук потрібно. из фильма «Хищник».